Быстро палец в рот! Давай! Давай быстро! Надо проблеваться. А то помрем, как Сеня. Ты представь себе что-нибудь омерзительное. Придумай, сука, что-нибудь! Ща. Твоя озвучка такая хуёвая, что я хочу срать, блядь. Это чё, блядь? Я не знаю, Совсем просто что охренел, пришло в что ли? голову. Слушай, давай сделаем это друг другу. Ты что? Да. Ты что, Так полезешь надо. членом мне в Лучше рот? умрёшь, что ли? Ты хочешь умереть? Ну ладно, давай. Ну всё, вперед! Давай! Ты чё там роешься? Клитер ищешь? Давай, засаживай! Я не знаю, как это первый раз. Засаживай, говорю! Лёгкий, сука, в жаке. Ты плачешь. Прости, не всегда получается.